Сосисочки в тесте у нас будут сейчас нажарим. Какие у нас сосисочки, лепешечки. Ой, помощник-то мой любимый. Мама жарит лепешки, сосиски в тесте, а он тут мне помогает. Вот, тебе, да, поливай. Те засохли, я подвязывала вчера, тут немножко пообрезала. Вот, огурчики. И чаевничать. Нажарили лепешечек, сосисочек в тесте. Сейчас будем чай пить. А я тем временем, пока они тут чаевничают, огурчики собрали. Хочу малосольные сделать. Свежий чай. А мы, девочки, немножко огурчиков тут собрали. И малосольненькие вот так в кулечке сделали. Вот так все у нас здесь. Укропчик, чесночок. Ну, огурчики, естественно, соль. И вот так. Ну-ка, помоги мне. Помоги мне потрясти еще. Я еще чеснока добавил. Ты держишь? Держу. Вот так вот. Потрясывают их. Да, чтобы они перемешались. О, огурчики малосольные будут вкусные. Через несколько часиков будем кушать.